Во, приехала десятка. Вот стоит. Так-то приехал сцепление поменять. Тут у него немножко развалилось. Выжимной, что-то корзину покоцало. Еще, говорит, какой-то стук. Это вот сабля, короче. Вот, видим, да? Шаровый. И тут вот такое вот хождение, вот. Как тут, блядь, что не будет стучать нахуй? Это же пиздец, люди, ебаный в рот. Как так можно ездить, блядь? У меня, говорит, чуть-чуть стучит, сука.